Так, ну что, вот аппарат один мой. Я его пока выключил, потому что жарище невозможное. Вот, подключил второй. Вот, с лампами. Это я другу сделал. Вот. Вот они, вот отсюда даже телефоном чувствуется, что тепло идет. Вот, две лампы. Кстати, вот эта лампа новая. Вот эта. Вот. Сейчас замеры сделаем. Так, ну давайте блок питания посмотрим. Блок питания сколько? Ну, 37-40 градусов. Вот они. 40 градусов. 40-42. Это вентилятор похуже обогревает. И поэтому похуже. Температура чуть побольше. Так, ну проверяем лампы. Сто 155. Вот она. 154, 155. Так, 156. 150. 155. Ну, практически вот эти новые лампы. Температура на 5 градусов. Разница почти со старыми. Я проверял. 155. 156. 157 даже. Шпарит, короче. Новая получше шпарит. Ну, прямо чувствуется даже телефон здесь. Рядышком телефон. Это я вот другу сделал. Не знаю. Так-то вроде тепленький. Но вентилятор желательно помощнее поставить. Вот. У меня-то мощнее стоит. Первый. Вот. Так что тестируем второй. Прям пашет здесь. Чувствуешь? Вот. Короче. Дубль 2. Я другу в гараж сделал. Блин, жарко здесь. Я отсюда зайду. Вот. Так что уже второй.